Саша Черный. Стихотворение «Живая азбука». Буквам очень надоело в толстых книжках спать да спать. В полночь кучей угорелой слезли с полки на кровать. А с кровати на пол сразу посмотрели, люди спят. И затеяли прокат, принесел маскарад. А стал аистом, цицапой, ежом. Прекрасный бал. Я не спал и все до капли подсмотрел и записал. Конец.